Талановита дівчина з впертим характером та ніжною душею, співачка з бунтарськими нотами. Її пісні присвячені вічним почуттям та ніжним переживанням. Все це про нашу сьогоднішню гостю, співачку Таню Степанову. Танечка, доброго ранку. Здравствуйте, доброго утро всім. Я знаю, що про вік запитувати у дівчат, начебто, не дуже гарно, але я запитаю. Я думаю, в моєму випадку це нормально. Так, я думаю, в вашому так. Скільки вам років? Мені 18 років. Недавно сповнилось. Ви молода співачка і вже досить успішна. А скажіть, будь ласка, зараз молодь взагалі побутує така думка, що молоді зараз як ніколи важко пробитись до зірок. В чому ваш рецепт успіху? В чому ваша родзинка? Як вам це вдалося? Знаєте, мені здається, це все благодаря моїй сім'ї, моїм друзям, людям, які в мене вірять, режисери, звукорежисери, режисери. Им я за это и благодарна. Мне кажется, что самое важное – это поддержка люди, которые в тебя верят и готовы тебе помогать. Морально. Да. Команда, с которой ты очень важна. А с чего все началось? Я знаю, что вы долго жили… В... Вы народились в Украине, но да. жили, тревали час в Німеччине. Да. Само там начали заниматься спилами. Расскажи трошки. Там, немного. можно так сказать, зарождались мои первые способности, наверное, в творчестве. Родители меня отдавали на все возможные кружки – танцы, вокал. Обычно розвиток. Да, рисование. Я ходила заниматься спортом тоже. Бассейн, разные залы. И вот там у меня была соседка. Очень потрясающая женщина до сих пор есть и она педагог по вокалу. Она учила маленьких деток, заниматься академическим вокалом. Когда-то мы с ней познакомились и она предложила моей семье, чтобы я ходила к ней на занятия. Ну вот, наверное, с этого момента все началось. Я начала петь детские песенки. После того я поняла, что мне нравится заниматься музыкой, вокалом. Также я ходила на танцы. Мы гастролировали по всей Германии. У нас... Да, у нас. На тот момент, наверное, был довольно такой известный балет. Мы занимались народными танцами. Народными украинскими? Нет, это немецкими. была полька, это были немецкие, то есть ага. это, можно сказать международные. И, то есть там и русские, и украинские, то есть абсолютно все. У нас был руководитель, хореограф женщина, и она тоже русская. А в какой-то момент не было перед вами выбору? стать известной танцюристкой или спевачкой? Вы знаете, тогда мне хотелось абсолютно все, потому что я пони, понимала, что мне это нравится, я этим живу. Мне нравилось танцевать и мне нравилось петь. И вы решили это все объединить, да, и да. сейчас и танцует, и спеваю. Ну, наверное, наверное, <связано> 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 мне кажется, что больше всего у меня душа лежит к вокалу, к пению, там я могу раскрыться. А танцы, в принципе, танцы, они тоже связаны с вокалом. Ведь ты так, танцуешь с балетом, ты придумываешь какие-то определенные номера. Поэтому это все взаимосвязано. Когда вы повернулась в Украину, сколько вам было лет? Мне было, кажется, 9 лет. 9-10 лет. И тут вы продолжили так, заниматься с пивом. И как этот развиток тут продолжился? Я не продолжала заниматься вокалом, потому что ну, как бы это были такие мои детские можно воспоминания, сказать, просто чтобы я развивалась, чтобы не тратила попусту время. И я помню, был момент, когда у моей семьи друзья на тот момент были, до сих пор остаются. Они работали на телеканале Интер в тот момент. И мне предложили пройти кастинг в одну очень прикольную передачу «Илина Обрева Кумиры и кумирчики. Так, понятаемо все. Мне кажется, сейчас она тоже вроде будет, но я не знаю, правда, на каком канале. И, в общем, я прошла этот кастинг, и мне дали роль Лолиты. И я была в дуэте с Аленой Апиной, младшей. И у нас получился очень интересный номер. После этого я поняла, что мне нравится сниматься, мне нравится эта площадка. Это все жизнь. Это все жизнь. И тогда я почувствовала вкус, наверное, вот именно этого. Чтобы И... в той момент, когда поняла, что это, наверное, было да, вашим да. основным занятием. Я не поняла, я просто настолько хотела, но мне казалось, что это все нереально. Мне казалось, что ну, это все только в мечтах. Вот один раз я побывала в студии на телеканале Интер. Боже мой, это же так круто. Но потом я пошла в школу. Учила немецкий язык, училась в 53-й школе немецкой, потом родители поняли, что немецкий есть, а украинского нет, нужно учить украинский язык, меня перевели в украинскую школу, а после украинского они поняли, что я украинскими буквами пишу по-русски, и они поняли, что ребенок должен знать русский язык, и я перевелась в русскую школу на Андреевском спуске. И так вы знаете много мов, досконало, напевно. возможновершенству да. конечно России. нет предела немецкий уже позабылся понятное дело потому что я довольно не... да, это все практика вот с этого года я начала изучать интенсивный английский язык в общем я понимаю что мне еще нужно работать и пахать чтобы все это было хорошо и Таня, ну ми зрозуміли, що ви різнобічна людина, ви намагаєтесь розвиватися в усіх напрямках. Але повернемося до основного, до співів. А після ось цього шоу Кумири і кумирчики, що, що далі відбулося, що вам дало можливість зрозуміти, що треба йти далі? А, могу відкрити вам секрет, нічого не було. Я просто вчилась, була вдома, як звичайний маленький дитина, підросток з друзями гуляла. Але потім, коли мені 14 лет зповнилася, Я просто слушала песенки и просто перепевала там обычных исполнителей, просто занималась вокалом для себя, ходила там, что-то млыкала. Вот. И после этого, я помню, вышла такая передача «Украина слезам не верит» на новом канале. И мне очень понравилась одна участница, Ирина Розенфельд. Я была одним в большом восторге, я понимала, что как круто, вот я тоже так хочу, может быть, на фабрику звезд пойти или еще куда-то. Но я понимала, что мне нужно учиться, потому что, понятное дело, я не приду и не смогу спеть так шикарно, допустим, как она, либо как другие исполнители. Потребно практиковать. Конечно, я говорю, мам-пап, я хочу, чтобы вы меня отвели в студию звукозаписи, и там есть уроки вокала. Еще батьки. Ну, родители не поверили, говорят, ну, Таня, ты ходила в бассейн плавать, ты бросила через два месяца, мы тебя отдавали на бальные танцы, тебе там не понравилось то, что тебя били палкой по ноге, ты тоже бросила, поэтому Такие я... Такие пидхип до <связь> <связь> Да. <связь> в общем, а на тот момент в той студии преподавала как раз Ирина Розенфельд вокал. Мне очень хотелось к ней попасть. В общем, два месяца прошли не зря, потому что я все-таки достала своих родителей и сказала, вот если вы меня не отведете, все, Моя. Я не представляю свою жизнь без вокала. Но они подумали, ну ладно, ну хочет, ну ладно, давай отвезем ее в студию звукозаписи. Я приехала на первый урок Кирине Розенфельд. Еще а мама сказала. моя не верила, потому что я зашла на страничку ВКонтакте, говорю, мама, смотри, у меня уроки вокала. Мама говорит, да нет, это же клон, это все неправда. Я говорю, нет, мама, я чувствую. В общем, мы приехали, действительно была Ирина Розенфельд, я подарила ей цветы. У меня первый урок вокала, то есть она тестировала меня, какой у меня диапазон, какой у меня голос, есть ли способности. Еще она сказала в Она сказала, что, вы знаете, да, действительно, способности у нее есть, и я готова с ней заниматься. И это батьки, напевно, переконало. А, <кх> я думаю, что в любом случае, ну, может быть, честно, я не знаю. Треба Запитувати у них, да я думаю, що нужно спрашивать у них. але перед ефіром ваш тато нам сказав, що ви довели те, що ви можете це робити, повинні це робити своїм талантом і своїм своєю працею. Так Но... це дуже важливо працювати, тому що це не так просто, як здається всім. Я так, сказати так що я не дуже люблю слово талантливо, тому що. Я считаю, что 1% таланта, 99% работы. Чудово. Я понимаю, что мне еще нужно очень много работать, чтобы хотя бы иметь некий уровень, чтобы я могла презентовать себя. Поэтому... Как вы зараз працюете над собой у вас? Сколько у вас есть песен? Сколько... ну, клипы, так? Чи была уже с какими зерками? Расскажи трошки. Да, у меня уже есть один альбом. И сейчас я заканчиваю свой второй альбом, который буду презентовать в январе. А, недавно у меня произошел мой первый в жизни сольный концерт 18 октября и программа называлась "Шутки в сторону" 18-18-18, то есть 18 октября 18:00 18 минут 18 секунд началась наше шоу. Прямо до Да, да. Ничего себе. И я очень хотела, чтобы у меня была такая знаменательная дата и в тот момент я загадала желание, чтобы все прошло успешно. И вы знаете? Сбылось желание. Да. Я я настолько счастлива, я поняла, что. Я могу стать увереннее в себе. Расскажите трошки про свой концерт. Что там было? Э, и что вы для себя, может возразумели? Я для себя очень много поняла и извлекла огромный опыт, потому что э, концерт мы готовили за две недели. И очень многие говорили, что мы сумасшедшие. Я помню, на тот Сукротки момент таяния. я проходила все преграды. Я заболела очень сильно, у меня была аллергия, Жития у меня были отекшие связки. Я ходила к врачу, и врач просто стоял с головой вот так, вот говорил, ты не сможешь спеть, нет, у тебя не получится. в ту хвилину хочется. была возможность все-таки перенести. Да, мы могли перенести, но я сказала, что я буду бороться до последнего. Мой папа мне говорил, если вы не понимаете, что вы говорите, если мы сейчас отменим концерт, то вы сейчас сделаете хуже, нежели, допустим, она сможет заложить. Да. Тому я боролась до кінця, я вірила і от Оце ключове боротися до кінця. Оце напевно і є та ваша да. родзинка, яка і порада майбутнім і теперішнім молодим людям, які хочуть чогось досягнути. Боротися до кінця, да. що ви там це ну, стержень. Наверное, это все генетично перейшло від моєї папу, тому що він не чоловік воєнний. Ага. То есть ну это характер, воспитання, навіть заложено стержень. Хотя, вы знаете, порой мне кажется, какой стержень, ну, я же девочка, <laughs> я должна быть слабой. Там. Хочется побыть слабкою. Вы знаете, я как-то не обращаю на это внимания, если честно. Я радуюсь жизни, меня все устраивает. Столько работы, что ну, она ведь да. не удается задуматься я, про слабость. Я, я, получаю от этого удовольствие, поэтому а все, что связано со здоровьем, понятное дело, нужно бороться. Я могла отменить концерт, но мне кажется, было бы хуже. Танюш, э, такие запытания. вы, у вас есть какие-то планы, мрии, так, на майбутнее? Расскажите про это трошечки. У меня есть очень много планов. Я на данный момент хочу выучить досконально английский язык и путешествовать по миру. Допустим, поехать в Америку. Этим летом я была в Лондоне. У меня был интенсивный английский язык, и я понимаю, Спевала что... там? Я там пела, а меня там уже вся школа английского языка знала. Вот и мне бы хотелось все-таки получить образование в Европе, либо, допустим, полететь в Америку. По Свиду мне... повязано, все-таки здесь пиво, мы. Чего моя будем Я думаю, свит? что скорее всего это будет вокал, но. Э... Мне на самом деле все интересно. Мне очень нравится философия, психология. Я понимаю, что для меня в жизни важна тоже экономика. И столько хочется успеть в своей жизни, ты понимаешь, что времени не так много. 24 часа на добу, на жаль. Да. Да, вот. Танюш, мы заговорили про поездки, про развиток. Все-таки, я знаю, что вы работали с какими-то зеркалами. Расскажите коротко. Значит, первый раз в своей жизни я работала с Ильей Ноябревым, и звездным гостем... Я тоже напротивала чудового Людена. Да, он потрясающий. гумору, По да. прекрасно. и э, звездные гости была Тина Карль на тот момент. И тогда я узнала, кто такая Тина Карель. Э, с тех пор мне начало нравиться ее творчество. А потом э, как-то все неожиданно происходило. Мы с родителями праздновали Новый год в 2007, кажется, году. В премьер-паласе гостинице И там была Могилевская. Она вела вечер. И... Я помню, у меня мама одела такое синее длинное платье, золотые туфельки, два хвостика. И мы, когда сидим за столом, мы понимаем, что у Натальи Могилевской точно такое же платье, как у меня. Я не знаю, как это получилось. И она увидела, что похожие Скеллокина наряды... Она у них выли, на я да. Опусть. Похожие наряды, и она меня вытянула на сцену. Я помню, эти два часа я никогда не забуду. Она меня брала на руки, кружила, мы с ней пели ее песни. Сколько было вам роки? Мне было лет, лет 10-11 вроде бы. 11 uh -huh, uh -huh. вот ну в общем тогда я с наталья могилевской познакомилась зарос успех процу да? это нет я думаю что она наверное меня уже забыла <с dunno> я выросла вот а также у меня есть совместная песня с муриком из культовой группы грин грей дмитрий муравицкий он написал текст на песню автомагистраль Вот, и Сергей Сметанин, его друг, написал музыку. И вот у нас получился такой совместный продукт. Для меня это тоже опыт, потому что я, в принципе, теперь знаю и понимаю, как можно работать в дуэте. Звучай, да. Цикавый досвет зеркало. Я никогда не могла подумать, что из Грингрея Дмитрий Муравицкий, я когда-то с ним познакомилась, потому что в детстве я слушала его песни. Меня родители отправляли в лагерь, у меня ассоциации есть с его песнями. То есть он так и подобался, и видишь, да. в жизни оно все как-то вот, связывается, И вот сейчас, когда прошло столько много времени, мне друзья говорят, вот помнишь, когда там, мы, допустим, под эту песню танцевали, а теперь у тебя с ним есть дуэт. И это так, на самом деле, Здорово. Якась магія, правда, да. <клес> <клес> то есть я до сих пор не можу в это повірити, але це случилось. Це реальність. А е, хотілося б ще почути завжди цікаво. Е, ми бачимо зірок такими гарними, успішними, е, дивимось їхні кліпи, начебто, все гладко і просто у них в житті. Але дуже часто бувають якісь кумедні випадки. Розкажіть, можливо, ви згадаєте зараз <клес> щось кумедне із робочого процесу. Можливо, я... на сцені, можливо, саме смішно було, вот кадакумірські були дві 2005 п'ятому году. я когда заканчивала наш номер, и нужно было, значит, поклониться, вот так сказать, спасибо всем. У меня был такой плащик, у меня был очень большой разрез. У меня еще колготки были в сеточку. Я, значит, беру платье, пытаюсь его как-то поклониться, его вот так вот поддержать. И, в общем, я помню, тогда было очень хорошо видно мое нижнее белье. 9-10 лет. Это было тоже очень смешно. А вот самое смешное, наверное, такой момент был на сольном концерте. Еще давно, Да, 18 октября. <coughs> я стою на сцене, пою, и у меня начинается, э, начинает э, гитарист играть бридж. И я понимаю, что вот у меня вроде бы еще есть 30 секунд, и мне нужно что-то сделать. И я так растерялась как-то. Я подхожу, смотрю на гитариста так, играть. Я понимаю, что гитарист у меня намного старше, на лет 20, наверное. И я говорю, я обожаю этого гитариста! И такой ляп со сцены. послес того как мы начали с папы просматривается черновой материал концерта по побританию. Как ты мог такое сказать? Это тоже было очень смешно. Тото таких выпадки восочча и я еще сгадаты и я еще рассказать. На самом деле у меня пока что очень мало таких моментов естьщи я надеюсь, что у меня все все впереди, но я все это воспринимаю с улымкой. Тому звичайно, тому що життя потрібно з посмішкою да, при, да. сприймати. І от щодо посмішки, ранок це завжди позитив. Ми виходимо зранку, і ваше ранкове побажання нашим телеглядачам. Прошу. Я желаю вам як можна більше вдохновення Кожен день, і щоб ваша улыбка не сходила з лиця. Танюш, дякую вам за цікаву розмову. Я для себе відкрила ще одну Таню Степанову людину, яка. Не зупиняється на досягнутому, це тільки початок, це лише початок, а ви вже маєте такі плани і стільки енергії це відчувається, от просто сидячи поруч з вами. <говорить> я бажаю, щоб все реалізувалося і щоб все було прекрасно, і щоб це був дійсно початок, а далі, далі там на вас чекали найвищі вершини. Спасибо большое. Ну і я, в принципі, хотіла би мабуть, сказати телезрителям, щоб вони ніколи не останавливались і не сумнівалися. Це дуже правильно. Танюш, вам гарного дня. Спасибо большое, вам теж все самого найлічного. Дякую. Я нагадую нашим телеглядачам, що у нас сьогодні в гостях була співачка Таня Степанова, а ми продовжуємо наш ранковий ефір. Залишайтесь на центральному.